Так, всем привет, ребят, с вами я, Саш. Сегодня мы будем разжигать костер на даче. Вот, это мое ведро шишек. Вот эти шишечки я набрал. Хотите, покажу откуда? Вот отсюда. Посмотрите, сколько тут шишек. Если бы ведра было побольше, то я бы, ребят, побольше шишек набрал бы. А вот и папа берет бумажки. Да, и бумажки. А шишки можно сейчас класть? А, и потом подложу как-то. Да, ребят, он как-то много кладет, а шишек в это время добавлять не слишком уж много. Их можно уже на весь костер просто, я их набрал. Сырые? Да, ребят, просто эти ветки, они не жесткие, они не сухие. Так, короче, я бегу за сухими ветками их сейчас набирать. Переключаю на вот этот фон. Так, беру защиту второй рукой. Так, где-то у нас тут должны быть, какие-то сухие ветки, ребят. Их только не хватает. Их что-то не хватает. Так, ребят, короче, раз их тут не хватает, поднабираю-ка я хвои. Спо немножко. Пойду к папе. Пап, сухих веток не нашел, но я нашел хвою. А я не нашел, но я вот такой хвой нашел. Ну, давай ее подложим. Я немножко ее подложу вот так. Все, подкладывай. Начинаем